Всем привет, дорогие друзья, с вами Ночная Мартышка, и сегодня у нас еще один очередной выпуск Лего Марвел Стражи Галактики. Ну что ж, долго на коробку не будем смотреть, так что... А вот и наш набор. Это, как я и говорила, очень большой набор. Ну, давайте оставим фигурки в сторону и посмотрим его самого сначала снаружи, а потом внутри. Давайте посмотрим сначала вот эту вот часть переднюю. Тут есть вот такие вот блоки отдельные. Хоть и жалко, что они не добавили кабину, потому что тогда сюда прям ставишь фигурку. И фигурка как бы в космосе летает, и ей по букве Ю, что воздуха тут нет. Вот так. Одну секунду, деталька отвалилась. И ее поставлю обратно. Все. Ну, также с этим. Давайте его тоже достанем. И посмотрим чуть поподробнее. Тут вот эта наклейка. Снизу он выглядит более-менее хорошо. Ну, и сюда можно поставить мини-фигурку. В принципе, ничего интересного. Это такой же. Но меня очень сильно порадовало, что тут есть два отсека. Раз отсек. И два отсека. Только это потом посмотрим. Вот эта вот красная деталь мне очень понравилась, кстати. Тут все такое гладкое. Ну, это не гладкое, потому что я достал вот эти вот части. Ну, давайте посмотрим саму боковину. Тут у нас тоже наклейка. В принципе, тут вроде принтов нету, ну, кроме как на мини-фигурках. Еще тут есть вот такой вот потайная штука с пушками Квилла. Их можно достать и дать Квиллу в руки. Это тоже. Но тут снизу ножики Дракса. Вот. Давайте посмотрим, что у нас тут. Но самое главное, что тут у него снизу прям хорошая детализация. Тут почти все протайлено. Ну, кроме этих штук. Но, знаете, сейчас это выглядит более гармонично, если без протайливания. Ну, давайте поставим обратно. Хотя нет, давайте посмотрим еще, что у него сзади. А сзади у него турбина. Тут мечи. Я не знаю, как это задумывалось. Это задумывалось как тайник для мечей Небулы? Или это типа часть корабля? Трубочки какие-то использованные. Ну, я не знаю. Ну, я их на всякий случай доставать не буду. Вот такие вот турбины. Очень красивые цвета тут на этих турбинах. Вот эта вот деталь, допустим. Это такой перламутр. Блестящий перламутр. И мне нравится этот цвет. Ну, тут вот эти вот 4 турбины. И вот 5-я. Она красивая. И тут еще и за этой деталью, вот красивый перламутровый, есть белая деталь. И это как бы эффект свечения появляется. Вот. Тут тоже какие-то трубочки, не трубочки. Тут все затайлено. Вот внутри круга. Как бы в этом кругу тоже. Ну, вот. Ой, такой большой набор. Я все сказал почти в 2 словах. Ну, хотя давайте посмотрим еще и вот этот вот круг. Вот с этой стороны. Тут у нас 2 наклейки. Они красивые, но все же могли сделать прозрачные. Я был бы не против, если бы тут были пузырики, но только чтобы цвет совпадал. Я не понимаю, ну, вы посмотрите. Вот этот вот более зеленый, этот прям голубенький такой. Тут тоже наклейка, и она тоже не совпадает по цвету. Спасибо, ребята, из Лего.
Вот. Тут еще и вот используются детали из мехов ниндзяго. И слава богу, они так больше подходят, чем подходят к мехам. Я так скажу. Ну что ж, давайте посмотрим, что у нас внутри кабины. А внутри кабины у нас 3 места для 3 Стражей Галактики. И как я выяснил, сюда нужно ставить Мантис, Грута и Небулу. И Звездного Лорда в конце. Тут 4 панели. Хоть и странно, зачем вот такое странное управление для всех 3. Я не думаю, что в настоящем корабле в фильме такое было. Ну, тут есть также... одну секунду. Вот так легче будет показать. Тут есть также панель для командира корабля. Вот она тут крепится. Но ее показать было сложно. Вот. Давайте посмотрим нижнюю кабину. В нижней кабине у нас находится еще одна штука для того, кто здесь будет сидеть. Я выяснил, опять же, что тут должны сидеть Ракета, Дракс и Небула. Ну, я потом, наверное, в отдельном видео расскажу, как посадить в этот корабль всех Стражей Галактики. Вот. Ну и давайте переходим к фигуркам. И первая наша фигурка — это Питер Квилл. Впрочем, про него сказать мало что, потому что в маленьком наборе с базой Стражей Галактики он уже был, как вы можете помнить. Но на всякий случай я его второй раз покажу. Тут вот сам он. Извините. Черт. У него есть второе лицо с ухмылкой и одно лицо вот такое вот угрюмое или даже подозрительное. Ну, принты такие же, неудивительно. Ну, о нем мало что сказать, так что давайте к следующей фигурке. И это Дракс. Дракс в этот раз, в прошлых разах, как я помню, у него была серая голова. В наборах по второй части и по первой. Но сейчас они сделали такую более комиксовую зеленую голову с принтом этих татуировок красных. Торсик такой же, как и у всех. Ничего удивительного. Ну, также к нему в комплекте есть ножики, но, как я и рассказал и показал, они находятся в корабле прямо. Давайте опять же к следующей фигурке. И это Мантис. У нее опять же такой же торсик с значком Стражи Галактики. Такие же ноги, но, конечно, другая голова. С резиновой прической, что для меня довольно удивительно. И прикольными усиками. Ну и давайте посмотрим ее в ярости. Вот и она в ярости. Вау. Брови нахмуренные, оскалила зубы. Вау. Вот так. Ну и к следующей фигурке. Небула. Сестра Гаморы. И, на удивление, торсик чуть-чуть другой. Вы посмотрите на эту красивую металлическую руку. К ней идет еще и катана, которую до этого использовала Гамора. И вот роботские части у нее на лице. И такой суровый взгляд, смотрящий прямо в душу.
Ну ладно. Я отбился с сути. Вот такая фигурка. Я их описываю не прям подробно, потому что 200 раз говорить об одном и том же торсике долго, довольно странно. Но тут эта железная рука, она сделана очень хорошо. Хоть я точно не помню, какая у нее рука была железной, но надеюсь, они сделали правильную руку железной. Ну и, наконец, звезда этого набора Адам Ворлок. Вау! У него вот такие вот пульки. Ими можно стрелять. Давайте проверим, как он стреляет на, допустим, Звездном Лорде. Добрый вечер. Не так хорошо, но он его задел. Одну секунду, это я просто не меткий. Сейчас мы попробуем еще раз. Вот. Все. Выстрелил. Ну и давайте о самой фигурке. Золотые отблески, руки, волосы, как у Питера Квилла, но только золотые. Красивый тканевый плащ, который был в отдельной упаковочке. И он, так как голова держит этот плащ, у него одна пиновая штучка. То есть не как обычно плащ на 2 пина может закрепиться. Плащ может закрепиться на 1 пин. Принты, посмотрите на принт на торсике и ногах, он переливается. Вау. Тут у него вот такой вот черепок. Я не знаю, это похож на череп какой-то крысы или еще чего. Тут у нас ножки, они тоже переливающиеся и такие красивые, бордовые. Мне вообще эта фигурка очень детализированная. Тут сзади тоже, хотя это закрывается плащом, они добавили эту часть сзади. И, кстати, это новая фигурка, и у нее очень хорошая детализация. Хотя я думал, что у нее чего-то не будет. Вот есть такое вот доброе лицо, и есть лицо позлее. Это, скорее всего, лицо, когда он встретил стражи и такой: «Отдайте мне 8-9 P13». Жалко, что повелевателя самого в наборы не поставили, но, надеюсь, будет в какой-то 3-й коллекции мини-фигурок. Да уж. Ну, вот такая вот фигурка, мне кажется, самая лучшая в этой коллекции. Очень красивая, я не перестану ей восхищаться. Вот такой вот был у меня обзор. С вами была Ночная Мартышка. Ставьте лайки, пишите комментарии. И до новых встреч!